1 мая, снимаю на телефон, поэтому видео будет сложно, наверное, собрать с телефона. Телефон иногда снимает узкое видео, когда я снимаю широкое, или наоборот, поэтому форматировать сложно. Буду снимать все одно и то же. Вот еще один строчок. В сосновом лесу они с коричневой, вытаскиваю, с коричневой ножкой. Их надо обязательно отваривать. Первый отвар сливать. Обязательно. Ножка коричневатая, бежевая, поэтому они ядовитые, такие грибы. Если белая ножка, то можно даже не отваривать. Но на всякий случай я люблю их отваривать. Ну что ж, вот 3 штуки мы нашли. Пойдем дальше. Компания гуляет, им грибы не надо, а нам надо, а нам интересно.